Поехали на рыбалочку. Выезжаем с деревни. Тарам-там. Тарам-там. Наконец-то. Не прошло и полгода. Перекус между озером. Хаваем пирожочка. Нам пиздяли куда-то туда. Сейчас, подержи. Засуди. Покажи, откуда мы пришли. Вон Сало, остров. Кто был на Ведлозере, тот узнает его сразу. А пришли мы вот оттуда, с Куккейла. А идем мы вот туда вот, за эту мысовинку, в сторону реки Нялмы. Посмотри, там какая хуйня на дне. Там хуйня какая-то на дне. Давай. Там тут херня идти-то осталось. Оттуда мы пришли. Откуда-то издалека. А, во, оттуда. Не догнать, блин. Ты с этими санками тебя не догнать. А? С этими санками тебя не догнать, говорю. Летишь. Со всеми нашими шмотками. Рыбехи. Все, конец репортажа. Все, пила замерзла. А? Замерзла. Давай, приступим. Тьма кромешная. Такой, да? Да, да. Больше не надо. Такая вот буржуйка у нас. Да. Горит, горит же. В будке маленько грязновато. Ждем, когда эти уборщицы придут, уберутся. Да, да, вот такое наше бунгало, она, да, в котором мы обитаем. Раз окошко в половике, главное, выйти. Самое козырное, блядь. То, что она в половике. Эти шейхи, блядь. Ковры на стенах, блядь. Зато на полу посмотрите, ребята. Как красиво. Так, что у нас тут еще есть? Это наша дверь, на. Стеклянная, сука, охуеть. Сейчас я нарочно даже выйду, блядь, на улицу, на. Чтобы все понимали, блядь, что, сука, это забудка такая.
Это наши саночки. Вот там наша будка. Пиздец. Печура топится. Сеточки. Обязательно надо заснять. Сеточки. Заходим внутрь. Дрова сходу. Короче, ночуем в парнике, ребята. Да, это будка, блядь, парник натуральный. Ну-ка, засними мою бороду, нахуй. Это пиздец. Вот посмотрите на мой вид, блядь. И самое обидное, что я сегодня порвал жопу, блядь. А что-то... ну покажи. Да? Что-то зависает. Это его рыбнадзоры наказали. Рыбники наказали. Вот такое у меня небритая морда моя. Чаек решили вскипятить. Это чай, если к 6 утра будет теплый, то хорошо. Да, в этом парнике, блин, конечно. Вот так вот, ребята, мы и живем. А самое главное, смотрите, что у нас есть. Торпедома. Это называется крот Тихари, без лампочек. Вот она так и... Это когда останавливается, нейтралка. И вот так выключаем. Все, короче, не буду я сажать батарею, нахуй. Показал, да показал. Да. Вырубаю фонарик. Это фонарик, это наше дежурное освещение, бляха-муха. Сейчас оно будет заменено на более мощное. На мой фонарик. Ой, бля. В таком вот парнике мы ночуем при всех морозах. Минус 30, блядь, минус 40, да пизды вообще. Настоящему промысловику похуй эти морозы. Это ножик. Лежит. Из продуктов 3 зажигалки, термос, И 2 телефон и 2 пачки сигарет. Но зато у нас есть нож, Да. которым мы можем зарезать какого-нибудь рыбнадзора и И у съесть. нас возле будки рядом есть медвежья берлога, и мы на нее пойдем. Но это будет уже совсем другая история. А могло быть и хуже. Ладно, я вырубаю. Наше бунгало. Днем. Такое вот у нас бунгало, блядь. Ну а что делать? Наша святая будочка, блядь. Ой. Ай, охуеть. Будеечка. Чик-жик. Озеро. Еще одна кошка. Тут этих окошек, блядь. Как конь наебал. Покажи чайник, который второй день кипит, все скипеть не может. Да вон. Второй день без чая сидим. Последний термос. И тот подгорел уже. Ношу и сплавим. Надымил, говорит, в будке, блядь. Не кури в моем доме. Просьба городских этих, блядь, диванных рыбаков покинуть помещение. Не кури в моем доме. Что ты себе позволяешь? Куришь в моем доме, блядь. Будочка, будочка, будочка. Лепота, блядь. Там. Чё спим? И не кури у меня дома. Веди себя культурно. Стенку не сломай, стучишь там.
БТРа, блядь. Дверь БТР. Да вот на крыше, посмотри. Да, я вижу. На двери, блядь. Как на БТРе, блядь. Я выскочил, убежал. В случае пожара, блядь. Если медведь ломиться начнет в А? эту будку, то можно хотя бы свалить отсюда, да? Да. Расскажи ты хоть, блядь, что-нибудь. Нет, не Не, скажу ничего нахуй. да скажи. Нет. Да поговори со мной. Мне скучно в будке в этой. Ай, Только 5 минут. ладно, как хочешь. Кипячение чайника в походных условиях. Именно вот так надо кипятить, никак по-другому. Просто вот так вот надо чайник кипятить. По-другому он... А, пешня наша. Да расскажи ты, блядь, я заебал, ну. Сидим, блядь, как бурлаки на Волге, на. Обиделся на меня, сидит такой. Ёбни отработки он, блядь. Куда? В чайник? Стакан да выпей, блядь. Может хоть мозгов прибавится, блядь. Да ладно, давай, обиженка, блядь. Баллончик газа в печку. Вот тот следопыт этот? Да, да. Ну, дверку сломает, наверное. Да ну нахуй, ты чё сломай, такое железо, платье сломай. Да. С ружья хуй прострелишь, блядь. Что ты скажешь по поводу сложившейся ситуации? Самолет летит. Тут еще Пора съябывать. тут еще недельку посидим, у нас, блядь, не только самолет. Ты штаны заштопал свои? Не. В которых тебя вчера рыбники наказывали? Блять, кричу, Илька, тяни шнур, блять, смотрю, рыбники его там, блять, сношают нахуй. Блять. Сука, пиздобола, пиздобола. У него бумага до сих пор висит туалетная на гвоздике, всю ночь обтирался, выбирался. А ты снял тот домик? Да, я ж ходил туда. Кто-то, это для гостей. Гостевой домик, да. Гостевой домик. Я снял его. А тут чистые. Это чисто мой, бля, коттедж. Я его покупал за 2,5 миллиона долларов. Я тебе серьезно говорю? Ты просто Наверное, посмотри, да, какой он шикарный. Наверное, кто строил. Слышишь, отделка какая шикарная половинками. Там даже вон возле печки у трубы фотообои, видишь? Ну посними там рисунок. Так сейчас. Фотообои. С легким паром, блядь. Видишь, как это художник приезжал из Москвы, блядь. Рисовал, да. Но. Ой, А, посмотрите, чайник скипел мне. да какой он скипел, господи, блядь, скипит он тебе. Начинает, уже начинает кипеть, пусть сейчас проверну. В этих, говоришь, рыбчики тебя наказывали, что надо, да? Это не меня, мои-то вон они висят. Целенькие штанишки, все, ширинки, пуговки. А это вон твои штаны, блядь. Чтоб для наглядности. Вот это передок, это у него такой ремень, блядь. По пояс, это... Рыбники наказывают. Это пояс верности, это Я не не просто знаю, может ремень. медведь выебал, хуй, может я в темноте перепутал, блядь. Ну, блядь, возле этой проруби все в говне было. Только слышно. Коллеги. Пруд, бляха-муха. Все, прибыли. Паровозик, бля. А, не хотит, бля. Да, вчера мы приехали. А знаете, его поставить на косогор вот так, он, блядь, бензин не натекает сюда, как самотеком, тогда мы ебались. Ну-ка его насплатить на. Зажигалка. Есть зажигалка.
Подожди, Так он и заводится. надо протереть, протри. Сейчас, он должен так загореться, по идее. Кнопку надо включать. Включи. Выбиваю. Выключи. Подожди. Не бойся, ты что ты боишься? Пока не выстрелить, глушитель как не ёбнет. Вчера выстрелил, да, Дерни Андрюха? пару раз, посильнее, Иван. А? Посильнее дерни пару. Вытрать свечку надо. А я сухую сюда поставлю. Где была? Есть? Да. Дай эту вытру. О, сухую поставлю сюда. Вот. Да не надо вытирать, давай. Типа завелся. Ушел вот. Резонатор там матерый, ничего не скажешь. Он не был такой-то. Он Бля, сейчас машину стал. такой поставить, да? Резонатор. Но валить будем, бля, на все деньги. Да? Газ, Андрюха, газ. Кнопочка что? Всё. Где ты? Ага. Завели нахуй. О, блядь. Не проебите меня, главное, нахуй. Ты самки смотри. Сами что там? Погоди, лопата всякие сверла поисыпались. Чай, лопата это съебнет. Лопата, Ванька, тоже съебнет часы. О! Спасибо! Да, да. Вот, блин. Где ставил? Приехали. Тут у меня петля, Валерка-то. Пила, лопата, бля. Все, подожди, посмотрю, все взяли. Вот мы, блядь, забросим на реку. Экспресс доставка, чтоб не пешком чапать.
Че там, Саночка, ничего не проебали? Я смотрел, блядь, всю дорогу на. Чё-то не клюет здесь, короче. В этом долбоёбозере рыбы нету. Наверное. Что-то как-то не особо тут. Поклевочек нету. Ай, блин. По идее должно быть, хоть кто-то тут должен тут быть, не в этой реке. Че, я зря что ли эту умку сверлил? Ни хрена. Давай, пиши. Погрузка. Сейчас мы поедем и помчимся на направление утром ранним. Главное, вы саночек не съебнуть. Наши шмотки. Ебать, там глубина она. Поймали попуточку. Ну что, полетели? Помахай хоть ручкой. Вперед. Поехали. Ю-ху. По реке гоняем. Промоина была она.
поехали, блядь, кататься. Че, приехали? Кубутки, да, такой раз, Пару чурочек пальнул. я думаю, придется Едем на Вохтозеро. Так, ну, Как мы ездили на рыбалку. здесь подержишь, да? Да. Торпеду там Только взяли? куда я сяду, блядь? Торпеду взяли? А где она? Ты брал торпеду там? Где? Я нет. За дровами, чур. Сейчас видите, налило, да? Поднять капот. Отвернуть свечу. Я упал в кубушке, я валял. Отсюда вот, да? Вот мы сейчас, видишь, которая сюда шла. Мы ее поставили сюда. Вот с этой трубки текло. А ручьем, блядь, поднял нахуй. Он не успевает, все консерватор не жрет, да? Да нет, конечно. И он, блядь, хуярит туда, льет нахуй на пол. Кнопку они выключили. Ну-ка, подожди, конечно. В этом немного. Ой, бля, сейчас попадешь туда воды? Да не, много не попадет. Смотрите, Вечер, да. Так, сегодня к нам. Блядь, О, Гриша, что такое? А, купили снег. горелку. Вот горелка ты заебись. Газовая, которая баллончик Такой раз нахуй вроде пропукаешь, все, блядь. Один хватает свечи. Удобно, Не успел видно, надо завести, трошки хуяк чая. опять залиться нахуй. Спокойно, бля, быстро. Гриша, да, смотрел, короче, это и кольца. Торпеда! Нихуя дернуло как. Отдайте! Ну все, не завел, все. Ну, Снизу, блядь. А то забудут меня, блядь. Бензопилу.
Ну, похуй. Экстренная выгрузка, блядь. Я на шмотках сидел, блядь, там ракета. Бери. А куда я сяду по-другому-то, блядь? На дрова, блядь. Потерял. Выгрузил меня, блядь. Глухарь, блядь. Или как делать штук нам. Ну, бля, я сиганул, как, блядь, этот. Давай длинную эту. Так мы пойдем в сети пока, чтобы пережаться надо.